Сәлеметсіз сіздерме, құрметті достар. Сіздермен бірге Москва Казакша бағдарламасы. Сегодня у нас в гостях Moscow Dears. Здравствуйте, девочки. Очень рада вас видеть у нас в программе. Расскажите, пожалуйста, как у вас основался ваш фан-клуб. Я знаю, что это было в 2018 году. Расскажите, пожалуйста, как вы познакомились, что вас привело к этому созданию и почему вам именно нравится творчество Димаша? В целом мы существуем в рамках более крупного фан-клуба, евразийского фан-клуба Димаша. Он существует уже 4 года. Наше московское подразделение действительно в конце 2018 года, скажем так, появилось на свет. Дело в том, что как раз-таки в конце 2018 Димаш впервые с официальным, скажем так, визитным выступлением приезжал в Москву. Он выступал на концерте, посвященному Дню МВД в Кремле. Мы встречали его в аэропорту и, познакомившись там, соответственно, решили, что раз мы все живем здесь и интересуемся, как бы у нас есть тема, да, и человек, который нас объединяет, то имеет смысл продолжать это общение. Мы создали чат ВКонтакте, в котором мы существуем до сих пор. Закрытый, скажем так, чат, в котором мы общаемся, обмениваемся мнениями. Помимо нашей внутренней, скажем, жизни, со временем, с развитием мы открыли 2 площадки в социальных сетях. Это аккаунт в Инстаграме, который мы открыли в июле прошлого года, и канал на Ютубе, который мы открыли в конце 2019 года после концерта Димаша в Санкт-Петербурге. Тяжело совмещать вашу основную деятельность с ведением социальных сетей, потому что, как я знаю тоже по себе, это отнимает достаточно много времени. А у вас, я знаю, что лента пополняется очень прям постоянно, каждый день, и много новой информации. Расскажите, пожалуйста. Ну, у нас вообще Инстаграм ведет несколько человек, то есть и там у нас есть люди, которые фотографируют концерты. Нашей Инстаграм-страницей фотографии только наших фотографов. И работает целая группа. Аккаунтом в соцсетях занимается всего 12 человек. Вот, да. Нас спасает тот факт, что нас много, и в пересчете на человека получается меньшее количество времени, которое мы тратим, чем если бы мы пытались сделать это в одиночку. Да? А наша команда, которая занимается Ютубом, собственно говоря, мы сегодня все здесь, это 4 человека. Я занимаюсь техническим ведением канала, да, то есть это загрузка видео, мониторинг комментариев, там, аналитика, все эти вопросы, связанные с сопровождением канала. А сама творческая команда, сегодня мы все здесь, мы придумываем, что мы будем снимать, как мы будем снимать. Лена, наш главный оператор, она же монтажер, да, она же, да, и режиссер наших, так сказать, постановок. Нора у нас всегда ответственная за связи с общественностью, наш агент, да, пиар-коммуникаций. Вот Алина наше главное медийное лицо, ну а я как бы, а я вам всем в помощь. Скажите, пожалуйста, почему вы выбрали творчество Димаша, чем вас вообще он привлекает? Конечно же, голосом, в первую очередь. Первый же просмотренный ролик на Ютубе сразу же дал просто взрыв эмоций каких-то, то есть невероятный голос. Вообще, сначала я, честно говоря, подумала, что, может, это обработанный какой-то, что-то, спецэффекты какие-то, потому что диапазон настолько широкий, что я никогда не слышала таких голосов. И та песня, которую я первый раз услышала, я ее уже слышала в исполнении других певцов, и очень даже так, серьезными голосами. Я не ждала ничего такого. Это была песня «СОС», но тут произошло вообще просто шок. И все, и понеслось. То есть это, вот пока все не пересмотрела, я не успокоилась. Шок-контент. Шок-контент, да. Алинка, ты? Меня тоже зацепил в первую очередь голос, потому что голос не обладает невероятной силой. И что еще больше нравится Димаш, то что он в жизни скромный человек, а на сцене у него совершенно другая энергия. Он выплескивает и отдает всего в себя на сцене своему зрителю. Это тоже очень важно. У вас какие-нибудь традиции, например, когда вы встречаете его в аэропорту или еще где-нибудь? Во-первых, мы всегда встречаем ярко очень. То есть это не просто вот люди стоят и стоят. Это мы используем баннеры, плакаты, там,
охапками цветов. То есть это такая яркая, пестрая компания, которая всегда привлекает внимание. Вот. И люди, бывало такое, что узнав, кого мы встречаем, люди к нам присоединялись. Они оставались и с нами же. Я тоже хочу увидеть этого человека. То есть вот так. Бывает такое, что в Инстаграм я лечу там в Москву, 3 часа. В смысле? И мы бежим. Что делать? Серьезно, Куда? да? Серьезно? Прям что там? Кто бы Это что ни делал, такие чем бы ни были, занимался, да. все равно, да? В 5 утра, в 4 утра мы в Америку, когда его провожали, тоже даже ночь, можно сказать, не спали. Ну, то есть нужно выезжать, доехать до аэропорта. То есть так бывало, что Ну, это весело, наша компания. нам нужна движуха. Мы... На месте вы не сидите. Нет, Знаю, что вы были на концерте Димаша в Нур-Султане. Расскажите, как вам сам город, какие впечатления и в каких городах Казахстана вы бы еще хотели побывать, например? Ой. Да, действительно, мы были на концерте Арнау. Приезжали туда, к сожалению, не всей команды, но многие из нас побывали там. Конечно же, нам очень понравилось. Мы приехали сначала в Нур-Султан. Там как раз был концерт, и он был шикарный, просто фантастический. У нас было, по-моему, 4 или 5 дней, да, около того. И мы, конечно же, в неконцертное время ходили, гуляли по городу. Потрясающие музеи, потрясающие парки и очень-очень добрые, отзывчивые люди. Поэтому нас, конечно, город приятно удивил и приятно поразил. А потом кто-то у нас уехал обратно в Москву, и кто-то остался. Я вот из числа тех, кто остался и продолжил свое путешествие, я поехала в Алматы, провела там, по-моему, дней 10, познакомилась там с удивительной девочкой Мадина. Привет, если ты смотришь. Потрясающий человек. И ее мамой тоже очень хорошая женщина. Мы вместе путешествовали и были на озере Каинды, Чырынский каньон, и, в общем, насмотрели все местные достопримечательности. Вот. Потом я еще раз вернулась в Нур-Султан, уже оттуда улетела домой. Так что у меня самые приятные и потрясающие впечатления об этом месте. Одна из лучших, наверное, моих поездок. Хотели бы вернуться? Да, мы планируем. Ждем еще одного концерта, чтобы уже больше группы поехать. Ну вот в Алмате ждут, мне, честно говоря, без разницы, потому что можно уже там внутри государства как-то путешествовать. Но в Алматы, конечно, съездить, я думаю, нужно абсолютно всем. Это ключ к пониманию культуры. Расскажите, что вы для себя открыли в казахской культуре и что вас поразило, удивило? Наверное, нужно сказать о музыкальности, причем такой музыкальности, наверное, может быть, немножко первобытной, такой, знаете, уходящей к корням, потому что в казахской культуре сохранилось много вот именно традиционных инструментов, да, которые были до того, как были созданы пианино, да, и там гитара, то есть это первые струнные инструменты, и в них есть вот этот вот дух времени, которое на самом деле давно ушло, и в котором мы не живем сейчас. Но с помощью этой музыки, с помощью самого звукоизвлечения традиционного, вот эти настроения, да, эту жизнь, эту быт можно почувствовать. Это такой зов и отход к корням, и он очень интересен, потому что в нашей современной жизни, особенно в жизни большого мегаполиса, всего этого не хватает, правда. Вы вели очень активную деятельность, ведете, продолжаете. А можете поделиться какими-то своими планами на будущее? Есть уже, планируется, может быть? Обычно мы планируем захватить мир, но нет, на самом деле, получается, когда мы создавали обе свои площадки, они так и именуются, это дневники московских фанатов. То есть на самом деле мы в первую очередь освещаем те события, да, ту нашу фанатскую жизнедеятельность, в которой сами принимаем участие. То есть мы не являемся ни новостным порталом, да, ни каким-то, не преследуем каких-то больших глобальных целей. Мы достаточно скромные люди, мы освещаем то, в чем участвуем сами. И здесь мы, в некотором смысле зависимы, да, от Димаша, как от человека, который нас объединил. Чем больше событий, происходит вокруг него, в его жизни творческой, да, в карьере, тем и у нас интенсивность всех событий тоже растет. Поэтому последние полгода, которые, конечно, карантин у нас всех немножечко, скажем так, изменил
планы, наша активность тоже снизилась. Мы с нетерпением ждем возвращения концертов, возвращения путешествий, да, всего того, что позволило бы нам самим быть активнее и вести нашу деятельность в большем, скажем так, объеме. Девочки, вы можете попрощаться на казахском? Конечно. Сау болыңыздар.